Перше водне випробування проекту Зважені та щасливість сягає кульмінації. Завдання на швидкість підняти з дна басейну вагу, яку ти хочеш скинути на шоу. Червоні мають останній шанс виграти. Альона та Сашко проти Андрія із синях надія червоних лише на власну швидкість та помилку суперника. Святкують перемогу. Але на іншому боці басейну ще лишається Сашко. Хлопець розгублений. Навіщо йому пірнати? Адже червоні вже програли. Але Сашко пам'ятає, він обіцяв датові, що впорається з усіма труднощами. Батьки вірять в нього, і він. Не підведе. Коли я зрозумів, що Саша стає вже ну, дійсно учасником проєкту, в мене ну, виникла велика гордість за нього. Він до цього йшов, сам, сам старався, то як любий батько буде безмежно радий. Я вірю в те, що він зможе. Я не збирався приїхав в басейн участвувати, тому що. Я розумів, що це вже просто так. Нічого не, не дасть команді. <праць> я як зміг, я, я зробив, але... Им нелегким. І ви всі боролися дуже чесно і відважно. Ви молодці. Ви поставили собі за мету побороти цю вагу. І я бажаю вам всім зробити це не тільки уявно, а й в реальному житті. Цифри на табло команд та сама вага, яку вони всі разом хочуть скинути: 580 та 550 кілограмів. Це більше тонни. Хочу вас приветствовать. Вы сегодня выиграли. Это вы И на финальном изважывании этого недели с вашей загальной ваги будет выраховано 2 килограмма. Я считаю, что синяя команда выиграла, потому что им повезло. Первый раз нам повезло, а этот раз синим повезло. Все-таки мы смогли. Значит, мы сильные. После проигрыша с Форами все-таки мы вот компенсировали это. То есть мы смогли победить. Вчера, когда мы проиграли, сразу просто, ну горечь, то есть вкус победы уже почувствовали. но теперь мы почувствовали горечь и поражение. После конкурса мне хотелось высказать им все. высказать насколько они подвели, насколько они не собраны, насколько они разобщенные. это просто ужасно. Мне хотелось им сдать такую тренировку, чтобы они не забыли ее никогда в жизни. то бачить что участники не могут самостійно порозумітися. Их треба терміново привести до тями, иначе вони завжди проигрывают. Вы все очень-очень яркие, я понимаю, что каждый хочет еще больше выделяться, но я хочу, чтобы со следующей недели вы были еще более сплоченнее, еще больше помогали друг другу, чтобы вы не раскисли, вы наоборот, Обозлились и пошли вперед. Послушайте внимательно. Когда вы начинаете разминку, пусть не должен превышать 100-105 ударов. Хорошо, у вас есть датчики. 100-105 ударов 5-10 минут во время разминки не больше. Таким образом, вы организм лучше подготовите для работы, которая будет потом. А тим часом на тренуванні синіх Ірина відверто ігнорує поради тренера. Вона впевнена, що краще знає, як правильно скидати вагу. Ірина, а чому вже така красна? У нас розмінка зараз. Ірина ділила таку ошибку. Она... не выполняла тех указаний, которые я давал ей на тренировке. Я предлагал ей наращивать нагрузку постепенно, больше для того, чтобы организм лучше подготовить к дальнейшей работе. Она игнорировала мои рекомендации и делала то, что она хотела. Стартовала на кардиотренажерах сразу с высокой скоростью, быстро задыхалась, быстро выдыхалась, вот, и в результате этого самочувствие ее ухудшалось. Ирочка выбрала такую стратегию. Я знаю лучше, чем кто-либо здесь, как не нужно жить. Это просто самовпевненность одни из участниц, че ошибка Игоря, який обрав на то поступливый метод тренувань. Всех попросили растянуться, Ирина сказала, нет, я сейчас остыну от дыхания и после этого растянусь. тренеры тренер уже Ирина, научитесь слушать тренера. Вот привыкайте. На тренировке пасует, выпендривается. На арбитреке бежит, ей тренер говорит, отпусти, педали хватит, педали. не надо. Перен... Я хочу проверить, что я могу. Хорошо. Меня, это меня устраивает. Хорошо. Хорошо. Ну, Ирине разве слово нельзя мешало когда-либо? Просто хотела нагнать, так сказать, упущенное, и немного больше давала подъем в горку больше, чем нужно. Мы пашем в три раза больше. Хорошо. Мы делаем все для того, чтобы в следующий раз здесь не сидеть. На да, тренировке. Да, мне хотелось им сдать такую тренировку, чтобы они не забыли ее никогда в жизни. Каждый разбирает себе по резине. Вы все вместе должны быть в одной связке, девочки. Аніта розпочинає тренування с командной Учасники Участники нарешті навчитися діяти диеты разом. становимся лицом друг к другу на заднюю часть коврика. Что мы делаем? Каждый цепляет друг за друга резину. Смотрите. Становимся. Никто не отпускает. Встали, колени чуть согнуты. Пол шага назад еще сделали. Готовы. Тяга лопатки соединили в центр. Вместе смотрите друг на друга. Хотя бы здесь посмотрите друг на друга. Вместе. Пять. Вниз. Четыре. Вниз. Не спешим. Шесть медленнее. Семь. Еще. Восемь. Меня кто-нибудь слушать будет или нет? Вверх, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз. Сверху стоп, держим. Держим, дышать, дышать, дышать. Держать. Еще, держать. Выше! Держи, держи. Восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Упали. Я надеюсь, что это был ваш последний проигрыш на этом проекте. Подъем. Коля, может, ты полежишь там до конца? сегодня в конце тренировки Анита сделала маленький сюрприз такой. Она принесла кирпич синей команды. Я хочу, чтобы этот брусок, между прочим, с команды синих, из кучки команды синих, этот проигрыш, да, это было, но пускай этот проигрыш сделает нас сильнее. И этот кирпич будет первым кирпичом в нашей дружной, хорошей команде. Это был последний день, когда мы были все не вместе. Я хочу, чтобы мы кое-что сделали на вражеском кирпиче. У меня есть маркер, и я хочу, чтобы каждый на нем расписался и таким образом пообещал, что он одна команда. Один за всех и, и все, все за одного. Подписываю первое. Обещаю. Следующее. Капитан должен писать. Я прошу, чтобы делали это со всей душой. У нас много было ошибок. Самая, наверное, это главная ошибка, то, что мы не умели друг друга слушать. Пусть это будет начало конца наших, как говорится, с животов и так далее, и тому подобное сегодня. Завтра вже все буде очень жорстко. Ми всі будемо до кінця боротися в сіні. Завтра ми їх просто порйоми. Це однозначно. На команди чекає останнє випробування тижня. Червоні мають довести, що змінилися, і вирвати першість у синіх. Конечно, когда увидел эти все заборчики, синенькие, красненькие, а, определенно в душе началась какая-то паника. Видели экскаваторы. ну в общем поняли. Вот оно, ребята, напряжение, работа. Може бути нервний срив. В общем, это була жесть. Панове, я вас вітаю. Сьогодні команда, яка виграє це випробування, отримає найжаданіший приз на нашому проєкті. А от що саме? Я скажу вам тільки після того, як закінчиться це випробування. Перед вами два ескалатори. Команди повинні розташуватися на сходах. Коли всі будуть готові, сходи почнуть рухатись. Все, що вам потрібно робити, це просто йти вперед. Але проти руху ескалатора. Команда, учасник якої найдовше протримається на сходах, виграє. В житті ніколи не йшов проти руху ескалатора. Виходити за верхні чи нижні дверця та заборонено. Той, хто порушить правило, залишить змагання. Я зрозуміла, що я не змогу. Синя команда. На жаль, один учасник вашої команди сьогодні не може брати участь у змаганні через проблеми з суглобами. Дмитро, ви можете вболівати за свою команду окремо. Я розумію, що. Сходинок на шляху дуже багато, але саме зараз ви маєте навчитися протистояти втомі і слабкості вашого тіла. Я взагалі на себе, поскольку я знаю, що я завжди в житті збігала кроса на фізкультурі, я всячески участвувала в армреслингі, там що где угодно, але тільки щоб не бігати. Вот мне это очень... В житті мене не, за... не заставиш ходити по ступенькам, вообще. буду охать, ахать, дишка буде бішена. Сюзанна, вона як узнала, який конкурс буде, немножко запанікувала. Отже, зараз у вас є декілька хвилин для того, щоб розробити тактику. Прошу. Мы знали, что нам нельзя ни в коем случае проиграть, потому что Анита сказала, что все-таки найдет где-то пистолет, и она нас пристрелит. Даже если мы будем биться в конвульсиях, будет пена изо рта, она все равно нас пристрелит. После ганебной поразки у бассейне Павло, Олена и решта червоних думают лишь про спільну перемогу. Питання лидерства відходить на второй план. Главное условие получается. Начинаем все и так, как астралами. Сюда уже. Все встали. Я не могу с левой, с левой. Не, справа, не Хорошо, пора. хорошо, встали. Те, кто посильнее, повыносливее, спереди, чтобы остались. А, так как сход был неизбежен абсолютно для всех, мы все это понимаем. Вверх самых сильных, вниз самых слабых. Для того, чтобы когда у ребят начнут заканчиваться силы, чтобы мы на этом эскалаторе, не толкая друг друга, могли спокойно спускаться, спускаться вниз. Ну, вот какие вопросы? Предложение. Кто зашел вниз, кто зашел вниз? вниз? Задача поддерживать тех, кто остался на виду. У нас нет выбора. Нам надо победить хотя бы друг перед другом. Нет, надо самых выносливых, выносливых, наверное, ставить впереди, потому что кто хуже себя чувствует, Антон, чтобы ему было же. проще сойти потом. Да, потому да, что да, потом да, идти да, через всех будет очень тяжело. Там самая высокая ступенька. Хорошо. А внизу человек может Я, я понимаю, я понимаю. Но вот. кто считает себя самым вот выносливым? Вот так вот идти на маленькую я, я понимаю. С я с я Схоже, теперь синяя команда повторяет попередню помолку червоных. Перемога зробила каждого из них надто самовпевненным. Я просила поставить меня впереди. Они сказали, нет, давай пойдет Валя, она низенькая, вроде как бы ей немножко легче должно быть, моложе она, потом Миша, Миша молодой. Я сказала, нет, только не Миша, лучше я. Не так она поставила себя в команде, как надо было поставить. Слишком высокомерно к другим... Ігрокам, ну, от, команди. Команди. Займіть свої місця. Червоні ставлять Олесю як найважчу жінку проекту внизу сході. Її вважають найслабшою в команді і розраховують, що вона швидко зійде. Олеся дуже слабо працює, дуже слабо слабо. працює, Она тянет команду вниз. Мы же ее поставили в самый конец, как самую слабую. С Олесей мы разговаривали по поводу предстоящего конкурса. И я понимала, что ей будет очень сложно. Я попросила ее, чтобы этот конкурс она сделала ради своего сына. Юлечка, а ты... когда ты там пойдешь на молодость к Артемке, когда у него там концерт, ты не, не видела? Сын э, поет, танцует, выступает он. И вот лишний раз пойти на концерт тоже мне самой. Ну, просто не хочется, потому что... Я сама же растолстела до таких размеров. Не то, что я переживаю, чтобы ему не сказали ничего плохого. Чтоб из-за меня его не обидели. Нам нужна была эта победа кровью и потом, чего бы нам это ни стоило. Перед самым этим испытанием я старалась себя держать в руках и не волноваться. Но чем ближе вот это было к началу, когда мы уже выстроились, я поняла, что я все-таки очень волнуюсь. И мне просто вот болит где-то здесь из-за волнения. Участники, вы готовы? Тоди, На старт. Увага. Я когда мы приехали, я посмотрела на эти лестницы, на ступеньки. Я подумала, конечно, что там для меня это сделать, если я там по 8 километров бегаю. Но когда я встала на ступеньки, я, у меня все начало в голове кружиться. Уже за несколько секунд после начала попробования эскалатор залишає галину. Сюда я не могу уже. Не могу следить. Я ухожу. Если честно, думала, ё-моё, как сложно. Я стояла снизу, как бы я не степист. Я знаю, что я не буду победителем в этом конкурсе. Ну и поэтому я ушла. Сразу за ней Павло. Усталость накопилась за эти недели. Воздуха не хватает. Я просто поняла, что у меня начинает э, замирать мышца на ноге. Я начала медленно готовить гену, что вдруг я не смогу, и у меня просто перестанет сгибаться нога, что мне надо будет сходить. У <пуслужит> меня Мне Мне нога не Отримавшись п'ять хвилин, эскалатор залишають і на. Андрюш! Андрей. Уходи. Плохо уходи. Виктор. У меня вообще просто ноги отказали. Геннадий. Потому что за один. Некуда наступать и получается. Я из Ритм. Рассчитывал на одну. А получилось по-другому. Наталья. Я несколько раз оборачивалась назад. Ну, как бы, см смотрела, кто сошел, сколько осталось. Очень удивлено было, что очень быстро все подпадали. На эскалаторе осталось п'ятеро червоных и четверо синих. Я смотрю на кольные ноги, он у нее уже тоже начинают ноги подкашиваться. Я поворачиваюсь назад, там стоит Юля. И, и она уже вот такая. То есть мы стоим, я в панике, потому что я боюсь. Ну, не дай бог, упаду на Юлю вот так или на меня Коля, и вообще голова закружилась, я просто сошла, и потом, конечно, я очень расстроилась, почему я могла бы еще пройти немножко. А тем часом у команды «Синих» назревает конфликт между Ириной и Михаилом. Мне было сложно дышать. У меня уже голова кружилась, я уже немножко не понимал, что я делаю. Мы немного не угадали с Михаилом, не угадали, потому что он изначально потянул всех вниз. Он вцепился руками в поруч, за поручни, вот эти вот движущиеся, и не давал пройти или вперед вырваться. И когда они вдвоем уже спустились и чуть не вытолкал он, конечно, и Сюзану вместе с Сырой. Это было бы настолько обидно. Мне он стоит на той дорожке, вот на, на ступеньке, где я могла бы еще перешагнуть через две и идти работать. Я ему кричу: Миша, блин, уйди! Или давай, быстрее, иди, подымайся. Он тормозит, он стоит и нас все ниже, ниже опускает. И получается, я прорвалась, конечно, мимо него. Вверх дала, но он мне сбил. Вот эти вот, пока я с ним <говорила>, говорила, он просто мне сбил ритм дыхания. Мне уже стало сложнее просто дышать. Ноги вроде бы как бы работают, но дыхал там. Но получилось так, что мне пришлось сойти. Один за одним червони с боротьбы. Две давай, давай, больших водянки тренировок не кажется, было наступать, поэтому я не смогла. Слетев с эскалатора, можно это так назвать, я пару минут, даже, возможно, минуты четыре, не мог прийти в себя полностью и адекватно оценивать происходящую ситуацию. уже я чувствовала, что уже все. Уйди, все. На этих больших у меня, ну, во-первых, может быть, ноги еще бы и шли, а уже дыхание просто перекрылось. Я уже стала на карачке, начала ползти, ползком выбираться. Ну, если бы я еще шаг сделала, мне бы сердце просто разорвалось. Було очень больно, було тяжело, ламіло поясниця, баліла, баліли ноги. Просто вже відключаєшся, от этой від болі, і ти вже не можеш. Ти просто поднял ногу, опустил, поднял ногу, опустил. У кожній з команд залишилося по двоє учасників. Вони йдуть проти руху ескалатора вже 22 хвилини. Кого зрадить тіло? Хто зійде першим? Я стала в конце специально для того, чтобы не мешать никому, когда я буду катиться вниз. Я думала, я первая сдамся. Уже мозг отключился, и ноги начали заплетаться. Это уже даже не я приняла решение, это уже просто сами ноги. Но я, правда, успела развернуться и лицом увидеть, куда мне сходить. Никто не чека от Олеси такой залезной вытримки. До этого випробування ее вважали найслабшою участницей. Для нее это просто колоссальная нагрузка. Такое впечатление, что время тянулось бесконечно длинно. Какое-то ну, резиновое стало, растянулось, и все, и держится. На вам тоже не быстрый мое Да, Они остались с Сюсаной и занимались перетягиванием каната. И самый шикарный момент был, когда они каждый раз поворачивались смотрели друг другу в глаза. Вот это было непередаваемо. Теперь честь сыне, кто выдается захищать сами Сюсани. В этих взглядах был челлендж, полнейший челлендж, который вот они друг с другом. Была война, битва определенная, битва полов, если хотите. А мужчина с женщиной остались. В какой-то момент я почувствовал, что вот вот впаду. І красне падрівалі. Убій! Убій! Там такі жорстокі. Він такий смотрит, ну реально, ребята, це ну, ж конкурс, це не війна, там насмірть. Дізнайтеся після реклами. Таємниця, яку Дмитро приховує від тренера, може коштувати йому життя на проєкті. Хто і за який вчинок отримає від червоних дівчат сніданок у ліжку? И чем закончится двойной на эскалаторе? Сашко против Сусаны.